Попала на Машу Самойлову. Некоторое время сомневалась, стоит вообще участвовать в проекте или нет, но потом все же решила участвовать. Вот. Сегодня мы с вами посмотрим зона комфорта. Тема эта отражает все аспекты человеческой жизни. Да, на запись поставила. Все аспекты человеческой жизни, успех или неуспех, каждый человек стремится сделать свою жизнь как можно более удобной. Ой, хорошо, подскажите мне, как мне сделать, чтобы получше было? Плохо слышно. Вижу. Понять все. Ну, девчат, честно говоря, не знаю, первый раз. Ужасный звук. Вижу. Сейчас лучше? Сейчас на полную. Я не знаю, как с наушниками, будет звук или нет. Все, отлично. Хорошо. Значит, тема у нас сегодня зона комфорта. Вот. Тема, которая очень важна для нас, для всех. Отражает она все аспекты нашей жизни, успех или неуспех. Каждый человек стремится сделать свою жизнь более комфортной и удобной, приятной. Побольше квартиру, машину побыстрее, кровать помягче, компьютер помощнее. Было бы странно отказываться от всех этих благ цивилизации. Однако в тот момент, когда понимаешь, что все получилось и жизнь удалась, оказывается, что как старательно выстраиваемая зона комфортно таит в себе огромную опасность. В чем же она заключается и почему стоит из нее бежать? Зона комфорта – та территория, те действия, привычки, люди, к которым мы привыкли, события, к которым мы готовы, те эмоции и умозаключения, которые устоялись в нашей голове. Это состояние, в котором нам безумно комфортно и удобно пребывать. Казалось бы, что плохого в том, что мы находимся в зоне комфорта? Ведь в нашей жизни все спокойно, отсутствуют риски, мы довольны всем, как идут дела, не испытываем никакой необходимости что-то менять. Может быть, мы чувствуем себя невероятно комфортно и удобно, но, наверное, не очень счастливыми или не на 100% удовлетворенными, по крайней мере. Но чтобы чувствовать себя комфортно, все-таки, наверное, приходится нам периодически зону комфорта покидать. Почему? Потому что зона комфорта является для нас плодом самообмана. Мы говорим себе, что лучшей альтернативы нет нашему сегодняшнему положению, что все, что мы сделали, это то, чего мы хотели, и уже слишком поздно или тяжело что-то менять в жизни. Мы сами своими руками отдаляем от себя то будущее, которое могло бы у нас быть, и лишаем себя тех перспектив, которые мы могли бы открыть перед собой в своей жизни. Зона комфорта превращает нас в конечную точку нашего пути. Почему так происходит? Рано или поздно зона комфорта для любого человека превращается в тот фактор, который тормозит его развитие и лишает жизни остроты ощущений. Подумайте, ведь самые прекрасные моменты происходили, когда мы выходили из своей зоны комфорта, старались делать что-то новое для себя, непривычное. Осознание того, что мы зависли в зоне комфорта, приходит не сразу. Не признавая себе в этом, мы не можем сдвинуться с мертвой точки, понять, что это можно. Понять, что это можно, это возможно по нашей реакции. Даже если мы о чем-то подумаем новом или захотим, у нас сразу будет страх.
Нам очень сложно покинуть зону комфорта, так как мы боимся, что люди на нас как-то не так будут смотреть. У нас присутствует неуверенность в своих силах, в самом себе. Вот. Первой реакцией, конечно же, страх является которым деструктивным чувством и показателем того, что мы застряли в ВК. У нас у каждого существует своя зона комфорта, к которой мы привыкли. И, конечно, мы подумаем о том, чтобы ее покинуть, но у нас не происходит никаких таких событий, чтобы толчка такого особого, чтобы мы могли ее покинуть. Вот. Наша комфортная зона уничтожает жизненную производительность, мы теряем драйв, амбиции и ограждаем себя постоянной занятостью, чтобы не пробовать ничего нового. Причины покинуть зону комфорта. Конечно, первая причина, что мы становимся мягкими. Представьте, что происходит с человеком, который оказывается в теплой ванне. У него, конечно же... Что, плохо слышно меня, да? У него, конечно же, становится мягким телом, мышцы все расслабляются. Если некоторое время человек полежит в такой ванне, он полностью расслабится. Вот. Вижу. То же самое происходит с нашим мозгом. Если некоторое время наш мозг не решает никаких задач, то он также становится мягким. Отсутствие необходимости решать сложные задачи приводит к разжижению и потере ясности. Вторая причина покинуть зону комфорта – это то, что мы отказываемся от своих целей. Мы все время ждем какого-то толчка, возможно, какого-то события в нашей жизни, чтобы покинуть зону комфорта. Мы все время откладываем все это на потом. Что-то нам всегда мешает реализовать наши идеи, мечты. Вот. И мы отодвигаем реализацию своих целей все дальше и дальше, дожидаясь кризиса, землетрясения, да много еще других каких событий. Вот. Третья причина – вы так и не узнаете себя. Так и не узнаете, на что вы способны, что может быть с вами, если вы покинете зону комфорта. Вот. Каких высот вы можете достигнуть. Так и не сможете реализовать себя в жизни, оставаясь в ней. Итак, план стратегических действий. Покидая привычное уютное пространство, вы легче раздвигаете свои границы в будущее, поэтому мечтайте. Ведь всегда, когда впереди великая и желанная мечта, преодолеть любые трудности достаточно легко. Определите свои цели, свои внутренние ориентиры, на их основе мы выбираем цели, без них сложно двигаться и развиваться. Разберитесь со своими страхами. Часто именно они становятся причиной, по которой нам тяжело сдвинуться с мертвой точки. И, конечно же, правильно поставьте цели. Это уже... Ничего, не шуршит у меня. Это уже полдела на пути к успеху. Составьте план, четкий план желательно. Выделите время, откройте свои секреты, фишки. Ну и, соответственно, на основе тайм-менеджмента план должен быть. Нет звука. А как мне вернуть звук? У меня есть звук. Вы меня слышите? Как слышно меня? Все, отлично. Итак, жизнь начинается там, где заканчивается зона нашего комфорта. Если вы никогда не носили платье, вы можете, дабы расширить свои границы, свою зону комфорта, одеть платье.
Если вы никогда не ели чего-то, то же самое, как мы книгу все вчера читали, да, съешьте лягушку в первую очередь. Вот. И, конечно же, расширяя свои зоны комфорта, старайтесь больше учиться всему новому, что-то делать по-другому. Приходя в один и тот же ресторан, точнее, лучше не ходить в один и тот же ресторан, а пробовать все новое, ходить в новые рестораны, заниматься другими делами, которые никогда бы мы не делали. Ну, стараться выходить из своей зоны комфорта, дабы быть позитивным. Ну, в общем-то, все. Девушки, я закончила. Волнуюсь сильно очень. Еще звук здесь периодически пропадает. Вопросы есть какие-то ко мне? Хорошо. Была ли тема эта полезна для вас? Рекрутирую в ВГ на досках. Ну, стараюсь, конечно, ВКонтакте, но не всегда получается все, как я хочу. Книга «Оставьте брезгливость, съешьте лягушку». Очень полезная книга. Если в ГУРе не участвуете, то почитайте хотя бы без ГУРа. Как с досками. С досками слабо у меня. Могу сказать, что за долгое время у меня один только хороший отзыв с доски с кадровички. Как в ВГ рекрутирую. Ну, конечно, я еще не дошла до того уровня, чтобы мне прям четко все там 3-4 раза заходить в день, но 2 раза стараюсь заходить. Делаю то же, что и все. Ну, получается, видимо, слабо, хотя отзывы есть, но они в основном пустые все. Угу. Планерка моя получилась немного короче, чем я планировала почему-то. Пустые отзывы, ну, то есть люди, спрашивая о работе, либо не доходят до презентации, либо просто пропадают, либо говорят, это Арифлейм, мы в курсе, и мы ничего не хотим больше, и не общаются со мной. Обязательно будет. Ну, возможно, да, может быть. Планы мои, конечно, планы мои выйти на бриллиантового директора. Буду всеми силами стараться это сделать. Конечно, отвечаю, а что, был ли опыт у вас в компании работы, или, может быть, в какой-то аналогичной компании работали? Но, как правило, после этого вопроса мне мало кто отвечает. Одна девушка ответила и сказала, что да, у меня был опыт работы, успехов вам и до свидания, и все. Как вы говорите, что... Да, но вы ей расскажите, что она из своей зоны комфорта должна выйти, она, может быть, прислушается к вам, но надо долгое, весомое. Просто очень сложно иногда переубедить человека. Я тоже некоторое время платье не носила вообще, ходила только в брюках и в юбках. А сейчас у меня, не знаю, порядка 20, наверное, платьев, если не больше. Фигура классная. Вот это надо и подчеркнуть. Когда выходишь на бриллиант. В следующем году точно план распишу, скину в чат, так как задание по гору есть. Свои секреты выхода из зоны. Оксана, знаешь, вот насколько я человек такой консервативный в некотором роде, да, но я все равно стараюсь делать что-то, что меня выводит из этой зоны комфорта, потому что я сама замечаю за собой, если я сижу и ничего не делаю, я начинаю тупеть. Просто-напросто. Участие в проекте для меня это, наверное, шанс выйти из зоны комфорта, плюс получить доход, и плюс обрести тот образ жизни, который для меня важен. Путешествовать хочу, конечно, хороший доход иметь. В бизнесе. В бизнесе.
Так, ну для меня очень сложно было, конечно, предложить близким людям рядом, те, которые находятся со мной, то есть теплому рынку очень сложно было переступить через себя, но я когда только это сделала, я сразу обо всем забыла. Мне просто перестало меня волновать, что обо мне подумают, будут ли со мной общаться, и вообще просто у меня есть цель, и я к ней иду. Еще есть какие-то вопросы? Ничего страшного. Они потом пожалеют, что они приняли такое решение, вот честно. Да. Планы, да, давайте напишем планы, пожалуйста. Теплый рынок кто-то читает, кто-то говорит нет, как будто я не знаю, лягушку им предлагаю съесть, вот честно. Кто-то хотел бы попробовать, но боится, кто-то говорит, что все это ерунда, то есть ну, самые разные реакции у людей. Ну, на данный момент порядка 200 человек, вот, как бы, с 200 людьми я пообщалась на эту тему. Конечно, остался еще теплый рынок, с которым я периодически общаюсь, но которые по каким-то причинам вообще просто не хотят общаться со мной на эту тему. Вот. И одна девушка у меня с теплого рынка пришла в мою команду. Да, я надеюсь на это очень, потому что вот Оксана Амелечка, там, нет, ошибаюсь, наверное, Александра Берус, кажется, скидывала своему теплому рынку видео, презентацию Джамили Горбатко. Точно, будем бриллиантами. Вот, и если бы, я думаю, я так сделала в первую очередь, наверное, все-таки к теплому рынку не совсем правильный подход был. Вот, если бы я так сделала, думаю, у меня больше было бы людей в моей команде с теплого рынка. Мгм. Ну что, есть еще какие-то вопросы? Какое видео? Видео-презентация проекта Джамиля Горбатко. Сейчас я попробую скинуть. Так. О, спасибо, девочки, мне много. Угу, угу. Планирую свой день. Да, планирую встать в 5 утра, встаю в 6 утра, просыпается дочь и так далее. В принципе, вся работа у меня, конечно, на данный момент занимает весь день работа. То есть какое-то но это не так много, как бы мне хотелось. Потому что все время есть какие-то отвлекающие факторы, и я не могу никак полностью выстроить свой день, чтобы все шло четко по плану. Потому что ребенок когда-то спит, когда-то не спит, время сбивается, и не успев начать одно, надо бежать делать другое. Но в целом стараюсь. Я думаю, я дойду, конечно, до идеального графика и буду полностью план на день реализовывать.
Обалденная книга. У меня открыт даже вот сейчас в Хроме Брайан Трейси «Как выйти из зоны комфорта». Он там тоже частично говорит о планировании. Безумно. Вообще просто я в восторге от этого мужчины. Он такой умный. Книга обалденная. Я почти все дочитала, там мне буквально осталось пару строк. Ну да, со временем, я думаю, все придет к идеалу. Мы к этому и стремимся. Ну, я бы такая, если бы все кандидаты жили в Волгоградской области, я бы, наверное, им всем звонила, вот честно. А по скайпу, не знаю, у меня было один раз собеседование, прошло оно не очень хорошо, потому что я растерялась. А так, в целом, на презентацию в основном всех приглашаю, но не все доходят. Может быть, скайп был бы лучшим решением. Но опять-таки, они не все готовы к скайпу. Отлично. Кстати, Маргарита, я тебе потом вопрос задам про книгу, очень интересный. Я тебе как-то писала, не помню, ты мне ответила или нет, по-моему, нет. Ну что, еще о чем-то поговорим? Или все, можно заканчивать? Отлично. Буду скидывать. Это хорошая мысль, кстати. Так, ну, я, в принципе, закончила. Если есть какие-то вопросы, задавайте. Если нет, то планы на день свои напишем. Давайте. У меня глобальные планы, все сделать, отрекрутировать и так далее. У нас на улице идет дождь, так что гулять не пойдем. Полностью буду посвящать сегодняшний день доработке своих недоработок и реализации планов. Все, девочки, спасибо большое за внимание. Угу. У меня еще 14 аккаунтов Инстаграма висят незаполненные. Их надо заполнять. Спасибо. Пожалуйста, девочки. Так, ну все, завершаю я тогда планерку. Всем хорошего дня и продуктивной работы. И всем регистрации побольше. Все. Угу.